спросил, о чем ты говоришь? О я фашизме. О фашистах украинцев. А я тебя о фашизме в России. Село Самашки Я помнишь? тебя спрашивал, о чем ты говоришь. А я тебя спрашиваю. Село Самашки Ты меня помнишь? спросил? Ты меня спросил? Село Самашки фашистов. помнишь? И ты помнишь, ну, ты сколько его закрой, детей. я расскажу, детей. а потом тебя выслушаю. Ты тебя не будешь выслушать, ты будешь ругаться матом. Нет, не буду. Первый вопрос. Нет. Определение фашизма. Поехали. Поехали. Я тебе отвечаю на первый вопрос. Определение фашизма. Фашист – это украинец. Ты не понимаешь? Э, тебе дать определение фашизма? зачитать. Я знаю. Тогда я тебе скажу. Фашизм это русский. Правильно? Правильно. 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 Молодец. И так русские фашисты убивали детей в селе вот Самашки. В селе Самашки в Чечне. Фашисты. Вот тебе пример. Безлани, убивали террористов. Убивали и детей. И я тебе звук выключил. Стули свои клювик. Если ты дашь определение фашизма, я тебе включу звук, но ни один еще не дал определение фашизма и никогда не даст, потому что это сплошная пропаганда, и кроме матов, они больше ничего не знают.